Чё-то я туплю. Я не понимаю, что они от меня хотят. Вот реально все так плохо с этим левел дизайном. Порой. Очень плохо. The energy of the acolyte has left a trail. Now I can reach it. Да, можно я хотя бы в дым получу? Спасибо. Это что такое?
Носит цитадель. Терпимо. За выход с Мцили. Выгон амок. Ну допустим, ну вот сюда упал. И чё? Может там что-то, чего я не знаю? Да нет. Ничего такого нет. Сюда идем. Дырка слева, она ведет в ту же комнату, что и была. Ну, что и... Да. Эта дырка ведет никуда. Вот я оттуда только вернулся. Чуваков захватывать нет смысла. Носит цитадель. Терпимо. Не успеваю.
Ну, а здесь, например, вниз не падает. Почему он не может вот эту дырочку как-нибудь там перелететь? Непонятно тоже. Рассыпься, Дали! Чудотно! За выход сюда! Нахуйнан амок! Ой, сложно. Что ты от меня хочешь вообще? Ну, единственный вариант это прыгать туда. Как бы. Но тут находится чуть меньше, чем ничего. Окей. Там только место для секретки. Ну. По сути дела, это меня никуда не приводит. Даже не дал бы мне только это. Два косаря и сказал бы, давай гадай дальше. Искать данженки нет смысла.
Не, ну я не успею. Даже в эту открытую дверь. Как бы не хотел. Никуда пострелять нельзя. Если я сюда упаду, то я как бы упаду. Вообще зачем это делать, это очень непонятно. Дупляю. Ретвит, если туман, фоллоу, если туман. Цитадель. Чудотно. Опс. Куда не пропадал? Вырваться отсюда. Нахлынули амок. Только не говорите, что надо на дверь запрыгивать и по двери взбираться. Это будет просто самым худшим выбором всех времен и народов. Цитадель. Чудотно. Вырваться отсюда. Нахлынули амок. Конечно, нет. Может, здесь? Цитадель. Чудотно. Да нет. Вырваться отсюда. Нахлынули амок. Ну, камон. Помочь-то некому. Цитадель. Чудотно. Просто бред. Самое тупое решение, которое могло быть, они решили использовать. Воу.
Я что-то не понял. Ну ладно. Куда мне надо попасть-то хотя бы, лол? А, я понял, вон там пара идет. Камон, я же прям на ней. Я же прям на ней был. Как я не взлетел вверх? Что за наркомания? Кривые разрабы. Иисус.
больше не хочу ничего получать. Все, пошли они в баню. Go next. Еще побочные события. Очень похоже на локацию с челленджами на самом деле. Но это не она. Че мало от меня хочет, я вообще не понимаю. Что это было? Зачем? А вот и второй главный, да? Do my eyes deceive me? О, Палпатин, да, я был прав. Так, Нергаль Месламисти. Какой-то Меслами чаек. Чаечечек. Так, я его буду называть Палпатином, ладно. You lost possess the government give each man child the right to...
Короче, он владелец мануфактур, делает оружие, которое потом захватывает мозги других владельцев этих оружий. Which dark hole have you crawled out from? So the dragon lives. Hear me, beloved father. Open the gates of hell, for I have a gift for thee! Миленько. Я, кажется, понял, куда его нужно загонять. Догадался. The powers of the Acolyte are too much for me. But maybe Trevor is here to help. Да-да-да. Поедем. Which dark hole have you crawled out from? Ой-ой-ой, он близко очень. So the dragon lives. We thought you dead. The Acolyte is too powerful. I must lure it to another place. Which dark hole have you crawled out from? Как ты станешь побыстрее, давай. So the dragon lives. We thought you dead. Where are you going, little dragon? Я чуть-чуть не дошло в прошлый раз. Сраная игра. Eternity alongside my father awaits you. What cheap trick is this? What in hell's name? Very clever. So you have lured me to your castle. My power here is...
Pathetic. I can see that I have underestimated you. Accept my apology. It won't happen again. Lenisioreta froi, suot modnicadri vale, tetakina moxia iroi, trollim liurioi oid, itinereta ilaro fug morsu, Как ты знал, что эти статуи надо уничтожить? Здрасте. О, этот чувак с палкой нравится. Не стой палкой, правда. Так, что там написали-то? Riders... О, Riders of the Storm. Понятно. Это те самые охотники за преступностью. Тауэр, типа 3 статуи, которые находятся в самой большой башне. Они представляют собой ветер, молнию и гром. Райдерс, наездники шторма, рождены в легендах на востоке. Вернулись на землю собрать богатство людей, которые просили благословения у небес. Так, Нергаль making use of his ability to possess objects, divides his demonic ascent. Ну, короче, их, эти статуи осквернил тем самым. Не possess, одержал. Сделал одержимыми, и они ожили. Дующее копье, сияющий меч и грохочущий этот Рэм Таран. Your existence will know pain. My father is eager to receive you in hell. His thirst for you knows no limits. Your soul. -1. Perhaps my lord will allow me to look after you once he's tired of your soul. Your suffering will make hell itself cry. Your existence will know only pain. Да лол, я же уворачиваюсь. Не-не-не-не-не-не. Никаких. My lord will extinguish 1,000 souls in my honor when I give him the dragon. Надо было прыгать.
одного умирают другие. Ну, Your такое. existence will know only pain. О, это не блокирует себя. Your suffering will make hell itself cry. My father is eager to receive you in hell. His thirst for you knows no limits. My lord will extinguish 1,000 souls in my honor when I give him the dragon. Your suffering will make hell itself cry. My father. Is running out in this damned place, but I will not be defeated by you. I will not fail. Ну, это просто супер ущербное объяснение победы Дракулы. Он просто ему... Ну, он, короче, не сам его победил. Это во-первых. Это башня, которая пожирает силу этого чувака. Такое. Утихомиренный шторм получил ачивку. О, это мне нравится. На картиночке-то выглядело красивее. Лул, серьезно? Походу я зря упал сюда. Ой, как зря. Хотя нет.
вот я снова тут. Понятно. Интересно, интересно. Зато теперь знаю, как сюда попасть. Очень любопытно. Но меня босс разочаровал. Вернее, не босса, а подход к нему. Просто какое-то место, собственный замок, который съедает его силы. Что? Простите. Там есть. В принципе, давайте на сегодня закончим. Черт, я не знаю, все уже. Доело мне.